Ми що, а ми, от іменно по вівторкам, так вже історично відповідаємо на цей доволі такий нескладний питання. Неважливий, тому що нам кожен раз є, що І Що особливо відповідаємо ми кожен раз по наростаю. Тому, ну якщо комусь вдруг кажется, що ця війна носить исключительно односторонній характер, повірте мені на Росії знайдеться дуже, ну прям дуже багато народу, які думають точно так само. И тоже говорят, так, это, а, а что чё, одним мы только должны страдать? Вы же подавиться на этих, на украинцев, они же вообще уже там с катушек слетели. Удары по России достигли небывалых масштабов. Украина поразила более 50 объектов. Украина в течение осени 2025 года поразила более 50 российских объектов топливной и военно-промышленной инфраструктуры. Это самый высокий показатель успешных попаданий за время полномасштабного вторжения. Так мы же, как раньше любил повторять Путин, мы же тут еще ничего не начинали. И вот наконец-то начали. И Россия как-то сразу это почувствовала. Еще не до адского боли. Но... Мы в пути. Мы планомерно продолжаем свою работу, и количество рано или поздно перерастет в качество. Пока что работаем над количеством. По подсчетам издания Bloomberg, в течение ноября украинские военные поразили российские стратегические объекты 14 раз, а в Генштабе в течение всей осени сообщали о попадании по более чем 50 объектам. Всего в 2025 году, по словам главы службы безопасности Украины Василия Малюка, по российским нефтедобывающим и нефтеперерабатывающим предприятиям было нанесено около 160 ударов. Не, не Вы не подумайте, что у них там целых 160 таких нефтезаводов, меньше, потому на каждый из них приходится дополнительные порции выделять. Мощных таких Ракетику русских у нас, на жаль, поки що немає, тому ми своїми діпстрайками планомірно виносимо те, що вважаємо нужним. А нужним ми вважаємо, так я ми все вважаємо. І вважати ми вміємо. Украинские дроны в девятый раз с начала года ударили по крупнейшему НПЗ Роснефти. Украинские беспилотники в ночь на 6 декабря атаковали нефтеперерабатывающий завод Роснефти в Рязани в ходе массированного налета на регион, сообщают украинские мониторинговые каналы и Астра со ссылкой на местных жителей. Снабжающий Москву и область завод, который за 2024 год переработал 13,1 миллионов тонн сырья и обеспечил 5% суммарной мощности нефтепереработки в России, попал под удар в третий раз за месяц и в девятый с начала года. Вы что у нас все записано. И, ну, вот нам просто интересно, в каком раунде боксер, получивший столько джебов и апперкотов, ну, просто тихенько себе приляжет на ринг отдохнуть. И что-то мне подсказывает, что чем больше он корчит из себя такого прям живчика, то тем с более глубокого нокаута ему потом придется вылазить. А ваш тренерский штаб полотенце на ринге выбрасывать не собирается, да? Ну, тем хуже для вас. Факт удара по одному из промышленных предприятий Рязани утром в субботу подтвердил губернатор Павел Малков. Он написал в телеграм-канале, что на территории завода упали обломки БПЛА. Пострадавших и серьезных повреждений не оценивается материальный ущерб, сообщил чиновник. Какие может быть материальный ущерб, когда у вас там ни жертв, ни серьезных разрушений, и так девятый раз подряд. То я бы на вашем месте приспокойно дождался бы десятого юбилейного, и только тогда побег бы за калькулятором. Який рано или поздно покажет вам всю ценность вашей войны, бо она работает, как вы знаете, накопительным эффектом. В Сызрани загорелся НПЗ после второго за две недели налета дронов. Украинские дроны в ночь на пятницу атаковали нефтеперерабатывающий завод Роснефти в Сызрани Самарской области, Сообщаются ссылкой на местных жителей Астра и украинские мониторинговые каналы. В результате удара на предприятии вспыхнул пожар, зарево от которого попало на видео очевидцев. Это уже вторая атака на Сызранский НПЗ мощностью 8,5 миллионов тонн в год за две недели. Нас доганяємо, а то, ну, як-то несправедливо навіть виходить, що одні там вже 9 разів м'яч із сітки винімають, а ну, другі тільки два рази. А зато за 2 неділі. А я взагалі предлагаю вважати тільки ті рази, коли ні один губернатор не дозволить собі брехнути, що розрушень нема. Бо плам'я цього розрушення немає там реально по області бачило. Дроны атаковали НПЗ в Сызрани, произошел пожар, зарево было видно издалека. На территории предприятия после взрыва местные наблюдали мощный пожар. Кадры с места событий появились в сети, их собрал телеграм-канал Экселенова Плюс. И я так бы все девять раз, и тогда мы про этот завод больше ничего и не почуем. Но вот чисто как эстет, я вам скажу, что мне больше нравится, не когда по НПЗ прилетает, да вот такой конкретный урон от каждого прилета, он не сразу даже и заметный прилетая когда по нефтебазе, там же студии без пламени вообще нияк. Вот не я. И вот такого добра там уже на целую отдельную передачу даже собирается. Дроны разнесли два больших резервуара нефтебазы в РФ. Спутник показал последствия. По меньшей мере два резервуара с топливом были уничтожены на территории нефтебазы в городе Ливной Орловской области Российской Федерации. Об этом сообщает Радио Свобода, демонстрируя спутниковые фото этой нефтебазы. Да мы и так верим, там достаточно только местные телеграм-каналы пооткрывать. Які, ну, звісно, почали в время сильно час за публікацію цієї воєнної тайни, але ці пожежі ще завжди такі красиві, що ну місце вони не можуть удержатися, щоб не розтрубити про це на весь інтернет. После атаки дронов в Тамбовской области РФ пылает нефтебаза. Пожар виден издалека. Дроны ударили по российскому Энгельсу. Местная нефтебаза в огне. Нефтебаза Лукойла атакована в селе Хреново и Воронежской области. Повреждены два резервуара, источники Астра. Утром 3 декабря губернатор Воронежской области сообщил о незначительном повреждении резервуаров с топливом после атаки беспилотников. Это губернатор у вас там какие-то хреновый. Если у него два выбытых резервуара, это незначительное повреждение, то, знаете, я с ним даже спорить не буду. Давайте тогда, что я предлагаю, давайте тогда считать не по количеству выбитых мощностей, а по времени горения. Вот а? сколько дней, это для вас значительнее. В Темрюке третий день горит порт после удара ВСУ. Третий день в порту Темрюка тушат возгорание, возникшее после атаки украинских беспилотников. Площадь пожара сократилась до 960 квадратных метров. Об этом сообщили в оперштабе Краснодарского края. Так это до 960, оно сократилось на третий день горения. А что там было первые два дня, я же даже не питаю. Я вам даже не говорю, что мы. Это ну, слишком точно для нашей криворукости. А то, как бы ваши для этого что-то там так постарались... Бо ваши с нашими на эту тему, ну, может так хорошо потягаться. Ваши тоже, надо сказать, такие мяткостюны хво. С начала года россияне уронили по меньшей мере 131 авиабомбу на регионы РФ. Как минимум 131 авиабомбу уронили российские бомбардировщики на регионы РФ и оккупированные территории Украины с начала 2025 года. Редакция Астра известна о как минимум 131 авиабомбе, 124 ФАБах и 7 УМПБ и трех ракетах, упавших с российских самолетов в РФ и на оккупированных территориях Украины с начала 2025 года. В 2024 году на эти территории упали минимум 165 авиабомб ФАБ. Стабільність, Пам'ятаєте, що ми говорили про наші удари по ним, так от вони самі себе колотять не менш стабільно, чим реально нам допомагають. Бо ну, багато хто з наших, сидячи без світа, а потім нігадує, що ну так а чому ми не виносимо їхні теци, теси, так і, іноді нам якби її не треба, вони без нас і, і самі непогано управляються. Россияне уронили авиабомбу и устроили блокаут в Белгороде. Взрыв оставил заметную воронку. Вечером 6 декабря в районе электроподстанции на Сторожевой улице в восточном округе Белгорода произошел взрыв, после чего часть областного центра, а также пригород остались без электричества. Как сообщает Пепел, произошел нештатный сход авиационной бомбы с российского боевого самолета. Так, а что не так? Ну им сказали влупать по электричеству. Вот они по первой попавшейся электростанции с криком дивиться как надо» и влупили. Им же пофиг по какой. Вони не розбираються. Вони ж сколько раз нам говорили, що ми з ними один народ, тому вони ну нас не то, щоб обідати хочуть. Вони просто хочуть, щоб ми жили точно так, як вони. А то ми в їх розумінні, що -то ми сильно жиру бісимося. Почти весь Ангарск остался без тепла из-за аварии на ТЭЦ. В Ангарске и Иркутской области из-за аварии на ТЭЦ-9 введен режим повышенной готовности. Без тепла остались 1546 домов и соцучреждения, сообщили мэр Ангарского округа Сергей Петров и глава региона Игорь Кобзев. Сейчас температура в Ангарске минус 15 градусов, а в дальнейшем синоптики обещают минус 30. Еще раз проверка, Лен. Точно? Ну, нет, это не мы. Ну, во-первых, далеко. А во-вторых, вы и без нас нормально сами управляете. Что еще мы туда будем лезть? И это, как они любят нам повторять, это же зима еще только начинается. Да? А у них каждая зима такая. Каждая зима по области может так взять на ровном месте вырубиться вообще без всякой даже войны. Поэтому мы, с вашего позволения, монотонно продолжим делать свою работу, а оно же потом одно с другим потом красиво так суммируется. И что я говорю с вашего позволения? Бо если вы продолжаете своим уперям и дальше позволять листы до нас войной, ну, получайте свою часточку радости с той войны. Вы ее заслужили, хотя ну, их ж мирная жизнь, бато кто уже заметил, не сильно то от военной отличается. Хозяйнички.